Любить – это прежде всего отдавать. Любить – значит чувства свои, как реку, с весенней щедростью расплескать на радость близкому человеку. Любить – это только глаза открыть и сразу подумать еще с зарею, но чем бы порадовать, одарить того, кого любишь ты всей душой. Любить – значит страстно вести бои за верность и словом, и каждым взглядом, чтоб были сердца до конца свои, и в горе, и в радости вечно рядом. А ждет ли любовь? Ну, конечно, ждет. И нежности ждет, и тепла. Но только подсчетов бухгалтерских не ведет. Отдано столько-то, взято столько. Любовь не копилка в зашкафной мгле. Песне не свойственно замыкаться. Любить – это с радостью откликаться на все хорошее на земле. Любить – это видеть любой предмет, чувствуя рядом родную душу. Вот книга. Читал он ее или нет? Груша. А как ему эта груша? Пустяк? Отчего? Почему пустяк? Порой ведь и капли жизнь спасают. Любовь – это счастье вишневый стяг, а в счастье пустячного не бывает. Любовь – не сплошной фейерверк страстей. Любовь – это верные в жизни руки. Она не страшится ни черных дней, ни обольщений и ни разлуки. Любовь значит истину защищать, даже восстав против всей вселенной. Любить – это в горе уметь прощать все, кроме подлости и измены. Любить значит сколько угодно раз с гордостью выдержать все лишения, но никогда, даже в смертный час, не соглашаться на унижение. Любовь не веселый бездумный бант и не упреки, что бьют под ребра. Любить – это значит иметь талант, может быть, самый большой и добрый. И к черту жалкие рассуждения, все чувства уйдут, как в песок вода. Временны только лишь увлечения, любовь же, как солнце, живет всегда. И мне наплевать на циничный смех того, кому звездных высот не мерить. Ведь эти стихи мои лишь для тех, кто сердцем способен любить и верить.